Бля. Фу. Друзья, всем привет. Мы на Марсе. Блять, я на Марсе. Это пиздец, нахуй. Блять. У меня, походу, ноги отказали, нахуй. Блять, да где? Вот. О, сука, пиздец. Ребята. Ребята, привет, мы на Марсе. О, блять, пиздец. Я на Марсе, выживаю. Тут пиздец, походу, какой-то творится. У меня нога, походу, блять, опухла. Нахуй. Выпал нахуй снег на Марсе. И я замерзаю. Проснулся от того, что мне холодно, пиздец. Блять. Блять. Пиздец, нахуй. Блять, снега по колено, нахуй. Сейчас буду разводить костер, да. Погас ловушка. Ловушка стоит на месте. Блядь, сейчас буду нахуй как-то утепляться, нахуй, я ебал. Нихуя себе мороз такой, нахуй. Сейчас буду... Пиздец, нахуй. Костер мой весь погас. Нихуя себе, как тут корнеплоды. Блять, корнеплоды, походу, одубили снова. Пиздец, просто жрать хочется. Подыхаю просто, пиздец. Пиздец, нахуй. Да, замерзнуть корнеплоды, нахуй. Надо топить печку. Пиздец, подыхаю. Жрать охота. Пить охота. Корнеплоды сейчас буду. Сейчас буду разогревать корнеплоды. Ебанешься, нахуй. Что с этим всем делать, нахуй? Выживать как-то надо. Ребята, я хуй знает, нахуй, сколько я времени поспал. На Марсе, нахуй, походу... Тьфу, блядь. Время, нахуй. Хуй пойми какое, нахуй. Не такое, как на Земле. Блядь, я уже и выспаться успел, нахуй. А все еще ночь. Я думал, высплюсь и уже рассветет, а нихуя там было, нахуй. Охуеть просто, нахуй. Я в ахуе. Пиздец, что с этим всем делать, нахуй? Что делать? Буду сейчас как-то утепляться, нахуй. Костер разводить. Вот я сделал такую вот кучку дров. Не знаю, пусть как хочет. Нахуй разгорается. Пиздец, нахуй. Я не знаю, какие звери тут могут лазить, нахуй. Мне надо как-то вот это вот все мое убежище, нахуй, как-то укреплять. Одной ловушки мало будет, нахуй. Вот тут, слава богу, пока я сейчас только дрыхнул, нахуй. Слава богу, никакой зверь на меня не напал. Ну все, друзья, как разведу костер, я включусь. Пойду ломать веточки. Блять, уже скоро не останется. Я не знаю, что я буду делать. Это пиздец просто. Это пиздец, друзья. Это апокалипсис, нахуй. Мы на Марсе. Блять, выживаем как можем. Мне надо разговаривать потихоньку. Потому что я не знаю, какое зверье тут может, нахуй, на меня сейчас напрыгнуть, нахуй, в любое время. Блять. Ребята, я потушу пока камеру, буду экономить энергию. Как разведу костер, я включу.
сука, иди сюда. Пидор. Пиздец, жрать хочется, нахуй. Ебанешься нахуй. Сука. Блять. Когда меня отсюда эвакуируют, я хуй знает. Это пиздец. Это лютый пиздец. Это мороз, это голод, нахуй. Ой, сука, пиздец, нахуй. Подыхаю. Друзья, если вы меня сейчас видите, пожалуйста, пришлите мне какую-нибудь помощь. Мне нужна какая-нибудь поддержка. Я выживаю на этом ебаном Марсе, нахуй. Сука, это пиздец, нахуй. У меня нет слов, нахуй. Ёбаное все, сука. Ёбаный пиздец, нахуй. Это пиздец, друзья. Это я вам говорю, нахуй. Не дай бог кому-то вот так вот оказаться на Марсе, нахуй. Сука. Не знаю. Ну нихуя, блядь. Сука, нога ебать еще болит. Блять, это что такое? Все нахуй. Ладно, я не буду светить себе в ебальник, потому что меня может зверюга какой-нибудь увидеть, нахуй. Блять. Вот мы, нахуй. Мое укрытие. Вот марсианское. Марсианское укрытие, нахуй. Блять, пиздец. Это надо еще пора зажигать костер. Фу, блять. Пиздец, это можно, нахуй. Пиздец, нахуй. Где спички, нахуй? Сука, ладно, включусь как. Какой-то зверек где-то. Ладно, врубай. Вырублю камеру. Постараюсь. Без света, без шума прорваться, блядь. Сука, пиздец, в туалет хочу, нахуй. Сука, пиздец, нахуй. Ебанешься. Нахуй. Блядь, сука, сейчас обосрусь. Сука, обосрусь, нахуй. Сука, блядь, нахуй, кто там? Сука, обосрусь. Чуть ли, блядь, нахуй не обоссался, нахуй. Пиздец, надо разговаривать потихоньку. Потому что тут на Марсе надо, нахуй. Аккуратно. Сейчас как-то, нахуй. Я не знаю, что делать вообще, нахуй. У меня план такой. Разжечь костер, погреться. У костра, пока горит костер. Буду греться. Неподалеку. Что-то надо искать тут, нахуй. И укреплять мой вот этот, нахуй, шалаш. Мою базу вот эту ебаную. Потому что если зверь сейчас побежит, нахуй, мне вообще, нахуй, даже, блядь, бежать некуда. Хуй знает, на дерево я не успею залезть. На какое дерево? Мне надо искать. Типа, я не знаю, нахуй. Типа пещеры что-нибудь, что ли? Либо хотя бы, блядь, пещерки какой-нибудь, нахуй. Хотя бы маленькая даже пещерочка бы сейчас подошла бы. Фу, блядь.
ебанешься. Это пиздец, нахуй. Все, я поссал. Так, все, нахуй. Включусь, как разожгу костер. Пещера надо. Мне нужна пещера. Это вот это все хуйня, нахуй. Надо что-то рыть, нахуй. Подземелье, нахуй. Это все хуйня, нахуй. Это хуйня пиздец, нахуй. Хуйня пиздец, нахуй. Ладно. Включусь. Позже включусь. Друзья, это пиздец. Угу. Глаз надо. Оставлю где-нибудь. Блядь. Так, уже началась съемка? Да. Блядь. Вырубай. Что такое? Рюкзак. Друзья, вся трава, все листья, все нахуй испортил снег, дождь. И мне, я не знаю, как растаплять это все. Нахуй. Я столкнулся с такой вот проблемой, что я, наверное, сегодня не разорву, нахуй. Все. Мне придется рыть, походу. Походу рыть придется, нахуй. Могилу себе, нахуй. О, возьму чуть-чуть с моего настила. На чем мне дрыхнет. Да, Тань, подходи поближе. Вот, что-то есть. Я потому что, блядь, я коллег, блядь, нахуй. Мои щеки ебаные подстёк, нахуй. На чем я спал, придется чуть-чуть, нахуй. Блядь. Такая вот народ. Сюда. Буду ходить с ножом, потому что мало что-то делать не буду. Я не знаю, может быть, с нами мастера. Это пиздец выживание.
специальный костюм. Тут в снегу, мокро. Я выходим в работу. Здесь самому не нашампуриться. У меня будет нахуй, кажется, один шанс разжечь, потому что все вон в снегу нахуй. Это пиздец. Друзья, если вы еще не подписаны на мой канал, подписывайтесь на мой канал. Вы заебали нахуй игнорить. Я для вас делаю охуенный контент нахуй. Выживание на Марсе. С этим нахуй вот так вот справиться нахуй не каждый. На Марсе выживет не каждый, я вам говорю. Сдохнуть от голода. А я сейчас буду просто буду есть корону. Вот. На земле зайцы как-то едят корону. Блять! Сука! Блять! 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 Сука! Блять, сырое надо варить нахуй. Хуй знает. Ладно. Продолжим. Это грибы какие-то нахуй. Сейчас налопаюсь нахуй, хуево еще станет нахуй. Там нахуй будут нахуй глюки мерещиться везде. Варить надо грибы сырыми нахуй. Зайцы когда учились, я нахуй не знаю. Вспыхнет, я надеюсь, пока будет гореть, буду греться. Пиздец. Блять, околел нахуй. У меня остались спички. Чуть-чуть. Совсем вот. Ну как спички? Зажигалка. Я надеюсь, там еще газ есть. Сука, уебался. Вот, храню. Как могу. Все, поехали. Марс. Гори. Давай. Ой, ты не горишь, ну. Ты че, ну? Я замерз, ну? Давай быстро. Сука, ты что, ничего не горит, сырое все. Не гори, сука. Вот так вот, нахуй. Ага. Нихуя не горит. Все сырое, блядь. Бля, вообще не понимаю. Давай, гори. Нихуя не хочет гореть. Пиздец. Друзья, мне пиздец. Я мокрый. Лучше я бы спал бы дальше, нахуй. Не знаю, когда расцветет. Спать что-то я уже нихуя не хочу. Я, блядь, голодный. Не знаю, сейчас нахуй тут эти деревья. Это пиздец, друзья. Если вы меня видите, блядь, пришлите мне какую-нибудь гуманитарку, что ли. Это пиздец просто. Давай, гони. Что ты? Зажигалку пиздец. Зажигалку пиздец. Это будет атака.
Ну-ка ты. Вот, ребята. Это пиздец, нахуй. Как это все поджечь, нахуй? Я не представляю, ну не горит нихуя, нахуй. Блять, сейчас пиздец, с зажигалки уже, нахуй, придет, походу. Как это все разжигать, если оно просто не горит, нахуй? Оно нихуя не горит. Мне, нахуй, что искать, нахуй, надо здесь? Я сегодня, нахуй... Чё, нахуй? Завернуть должен? Я не верю, что это все. Давай гори, нахуй. Просто обгорает чуть-чуть и все. Дальше не хочет гореть. Я в ахуе просто. Что делать? Кору искать, нахуй. Березовую. Хотя на Марсе какая-то, нахуй, кора может быть. Отщипну-ка я еще от своей хаты чуть-чуть. Блять. Может, поможет, нахуй. Хуй знает. Я не знаю, как я еще не околел, нахуй, пока я спал, нахуй. У меня поначалу ноги вообще, нахуй, не шевелились, я их не чувствовал, нахуй. Чуть позже начал приходить в себя. Вот. Сейчас зверюга побежит, нахуй, мне даже угостить нечем будет, нахуй. Вот так вот гори. Давай, давай, нахуй, сука, гори. Ладно, друзья, пойду похожу, поищу что-нибудь сухое. Или иначе я нахуй сдохну. Тьфу, блядь. Что тут нахуй может быть? Хуй знает. Все в снегу, нахуй. Я не знаю, какая хуйня тут может вспыхнуть, нормально гореть. Попробую кору от деревьев. Сейчас насобираю. Это потому что какой-то, блядь, пиздец просто, нахуй, дурдом, нахуй. Друзья, вы расскажите, что бы вы делали, если бы оказались на Марсе? Как вы бы выживали? Может быть, у вас уже есть опыт? Поделитесь. Оставьте комментарий. Будет интересно послушать. Тань, на. Снимай дальше. Вот я навернул чуть-чуть коры. Взял сухих веток. И постараюсь сейчас это все поджечь. Хочу попробовать поджечь. Будет ли она гореть просто как спичка. Вот как мы спичку поджигаем. Вот будет ли она так гореть. Потому что, блядь, трава, листья, ничего не горит. Вот. Кора от дерева. Не горит. Вот эта вот веточка будет гореть. Маленькая такая, как спичечка. Да нихуя. Уже гвоздь бы нахуй до красна бы нахуй расплавился нахуй. Накалился, а ветка нихуя не горит. Сырая. Вот здесь смоленистая порода нахуй. Я хуй знаю. Березы тут негде взять. Мы на Марсе.
Вот, кору разогреваю. Сейчас посмотрим. Нихуя не. Но есть еще вариант. У меня же есть с собой нож. Есть еще вариант такой. Я сейчас попробую сделать такие типа колышки. Блять. Просто сейчас настрогаю колышек. Будут ли они гореть? Блять, мне надо сейчас что-то такое. Вот, как ловушки. Возьму. Вот сейчас настрогаю таких щепок и постараюсь их поджечь. Прям, я хуй знает, тоненьких, нахуй, наверное. Ебану. Лишь бы себя не ебануть. Блядь, сюда нахуй. Сука, ты мне сегодня гореть будешь или нет, нахуй? Да ты что ты нахуй там выебываешься? Иди сюда, сука. С этой стороны. Нахуй попробуй. Сырое все нахуй, что ли? Что ты, сука, не горишь нахуй? Сегодня подпалю нахуй. И вот так вот нахуй сейчас накрошу. Проверю этот вариант. Не знаю, нихуя не горит. Сука. Что ж ты не горишь-то, сука? Ты сейчас гореть будешь или нет? Блять, нахуй нихуя не раскалывается. Крошится как-то. Иди нахуй. Чё? Заебу, надо еще ножик наточить. Похуй. Только что его тут точить нахуй? Друзья, расскажите нахуй, как вы выживаете нахуй на Марсе? Как вы бы выживали? Я вот выживаю вот так. Блять, там нахуй. Кажется, вот этих щепок надо больше. Сука. Я понял. Надо заранее что-то ныкать, куда-то прятать, чтобы потом раз взял нахуй и разжег нахуй. Сука. Вот так вот нахуй. Да сука. Должно нахуй загореться нахуй. Мне кажется. Вот такой вот способ розжига. Но это если у вас есть нож. Фух, ну что ж, попробуем поджечь. Таня, можешь поближе ебануть? Что тут Пиздец, у меня руки замерзли. Это пизда. Ебани вот сюда вот. Давай хватит уже.
Вот сейчас попробую вот это вот все поджечь. Так. Ты что тут нахуй колышешься? Так, ладно. Пробуем. Что-то горит нахуй. Просто спичек таких вот понаделать, я думаю. И должно загореться. Сейчас я их друг об друга буду греть. Поджигать. И дальше. Блять, пока они горят, надо их еще поджигать больше. Маленьких вот этих. Блять, что-то горит нахуй. Нихуя себе. Я уже, блядь, даже и не верил, что что-то сегодня подожгу, нахуй, какой-то костер разведу. Нихуя себе. Горит. Я бы сейчас не погасло. Гори, нахуй. Давай, гори. Все. Есть. Огонек есть. Огонек надежды. Так, все, сейчас попробуем это все дальше. Веточка. Давай горите, нахуй, веточка. Сложны, нахуй, гори. Что это за хуйня? Ребята, мы на Марсе выживаем как можем. Вот таким вот, нахуй, образом. Так, что тут еще есть? Что? Вот чуть-чуть накрошил с этой вот стружки ебаной. И все, его надо как-то загореть. Хуй потушишь. Блять, сейчас же погаснет нахуй. Она горит, что ты, сука, тушь, сука. Не пугай меня так нахуй лучше. Решил погаснуть нахуй, нихуя ты охуел. Идея хорошая, но тут пиздец. Гореть нечему, все мокро. Может сейчас что подсохнет, да начнет гореть нормально.
Не хочет гореть и пиздец. Разбираться нормально. Пока она там что-то выебывается, я, наверное, думаю, еще настрогаю вот этой всей хуйни. Либо что, либо листик. Так. Гори давай. Лишь бы это сейчас все не потушить тут нахуй. Ну на листике лед сейчас растает, все это ебанет нахуй в костер. И пиздец нахуй. Да нет, ну уже все. Хуй что погаснет. Он сгорел сейчас. О, что-то нахуй уже жара пошла. Ух ты, нахуй, да ну нахуй. Нихуя себе пиздец, охуеть можно просто. Во. Давай нахуй. Долгожданный. Сука, костер, ну что? Нахуй намокло. Остальное. Ну хули, мы выживаем на Марсе, ребят. Это пиздец. Гори давай, сука. Блять, я уже не могу, нахуй, все сырое. Чё это нахуй, сука, не гори. Ну и все, ребята, веселуха закончилась, все, погасло. Как это все разжигать? Ну, хули поделаешь, буду пробовать еще. План у меня есть. Пойду еще поищу веточку. У меня задача какая? Разжечь костер и укрепить жилье. Так. Ну дождь и снег нахуй ебаный. Подосрал пиздец нахуй. На Марсе выжить, это еще та задача. Ну хули поделаешь, делать нехуй. Бежать нехуй, некуда нахуй. На марсианские базы нахуй. Да я до них пока доберусь, я сдох. Это пиздец лютый нахуй. Ебанись нахуй.
Просто выживать хули делаешь. Хули поделаешь. Да хули она нахуй не горит нихуя. Что ты нахуй будешь делать? Так, сейчас попробую настрогать побольше этих щепок. Надо гореть. Что делать? Костер разжигаю так чуть повыше, что снизу смысла нет. Прям такой. С чего только строгать? Вот это нахуй. Я просто в ахуе, как это все разжигать, оно все мокрое. Все во льду. Понастругаю сейчас побольше хуйни. Прям нахуй. Не знаю. Прям сюда. Вот сюда нахуй, где у меня запланированное пламя. Да, блядь, ну сука тупой, сука. Сука. Ну хули, делать нехуй. Буду стрелять. Или что еще? Ну как еще? Сашка. Так уж так. Так, ну вот. Вот таким вот образом мы разжигаем костер. Блять. Блять. Все сырое нахуй. Дождь, снег нахуй. Ничего не горит. Я хуй знает. Ребята, если у вас есть, блять, способ быстрого розжига костра, поделитесь в комментариях. Я просто в ахуе. Как это нахуй делается? Тем более на Марсе. Блять, вот так вот настрогал. Получился какой-то колышек, нахуй. Уже можно, мне кажется, защищаться от животных, блять, диких зверей, нахуй. Да, блять, сейчас что? Поножку поломаю. Это вот хуй, то я такой взял, нахуй. Все, у меня какое-то оружие уже, нахуй, имеется. Сука. Для самообороны. Да, нахуй. Интересное такое оружие. Оставлю-ка его здесь. Пригодится, мало ли.
Так, ну и вот еще способ есть такой. Колышек нахуй, тоже чуть. Блять, да нож нихуя не режет. Как нахуй? Хуйни настрогать. Типа бумаги нахуй надо было делать. Я думаю. Туалет. Это жопу потерять. Ребята, у меня все-таки получилось что-то разжечь. Я сейчас просто вот такой кору как бы срезаю. Типа в сухом нахуй. В этом участке нахуй этой древесины. И вот она вроде бы там что-то коптит даже нахуй. Нихуя себе, я сейчас походу разожгу нахуй нормальный костер. Сука, иди нахуй. Снег. Нормально, сука, давай тут. Нахуй, шелушись. Поебал, сука, получше. Вот. Такая вот стружка. Заебись горит. Разгорается вон. Хули, нихуя сухого нету, нихуя не горит. Это просто апокалипсис, нахуй. Давай гори, нахуй. Ребят, ну в общем, что-то разгорается. Вот. Вот так вот нахуй. Кору просто как бы срезаю с этой хуйни, с этого полена. И вроде вон что-то горит. Разгорается. Так, ну чтобы нахуй все заебись тут горело. Поближе пододвинуть. Есть, горит. Сейчас еще надо настрогать. Блин, такой, что сука, хули. Нахуй, нихуя не режешь. Нож тупой. Вот. Что-то есть, нахуй. Погнали дальше. И заодно колышек заострю. Вот такую вот хуйню делал. На Марсе. Я все-таки сейчас разожгу костер, если разожгу, лягу. Дождусь все-таки утра. Не хочу сейчас в потемках тут. Нахуй. Что-то искать. Очень как бы нахуй опасно. Может прибежать какой-нибудь зверь. Внезапно. Возьму этот кол и буду ждать зверюгу в гости. Блять, походу нахуй я не растоплю тут все нахуя. Сука. Блять.
Ладно, я заострил колышек, поставлю рядом с собой. Я еще сделал вот такую вот хуйню. Если ко мне кто-нибудь подойдет, я буду ебашить. Похуй на костер. Ребята, мы на Марсе. Я не знаю, я мертвый. Все, я готов, нахуй. Да, посмотрю.